Здравствуйте, дорогие друзья, гости моего канала. Здравствуйте, дорогие стрельцы. Сегодня мы сделаем прогноз на промежуток времени с 22 по 28 августа. Мы посмотрим, какие будут события в этот промежуток времени. Прогноз можете смотреть как по солнечному знаку, так и по знаку асцендента, либо по лунному. У каждого он по-разному проигрывается. Также напоминаю о том, что это общий прогноз. Итак, стрельцы. События недели с 22 по 28 августа. Так, какая-то неприятность в начале недели. Неприятность. Что за неприятность? Давайте-ка посмотрим. Что за неприятность у стрельцов в начале недели? С чем она связана? С женщиной связано. С женщиной. Притом женщина, которая вам нравится, вполне возможно, вы где-то с ней познакомились. Для вас эта женщина как солнышко, да, то есть, может быть, познакомились в отпуске, может, для вас это любимая женщина. Либо на ситуацию влияет какая-то женщина. Вот какая-то неприятная ситуация именно связана с женщиной. Еще что? Смотрите, тут ситуация связана с удачей, с потерей удачи. То есть вы очень переживаете, у вас есть какие-то переживания, какие-то страхи по поводу женщины и по поводу того, что для кого-то это проиграется в плане любви, для кого-то это может проиграться в плане неприятностей из-за денег. Тоже это как вариант может быть. Из-за обещанного. Обещали одно, допустим, а по факту получилось что-то другое. Обещанного 3 года ждут. Из-за какой-то вот потеря удачи какой-то в чем-то. Вот на что-то вы рассчитывали, и этого чего-то можете не получить. И это чего-то, это может касаться либо личных отношений, либо денег. Так, дальше. Дальше смотрим. И, кстати, вы будете выбирать, потому что у нас здесь косвенно получается весы, они говорят о том, что вы будете выбирать, может быть, выбирать из 2 женщин, либо выбирать, что вам делать. Какая-то неприятная ситуация, вы будете колебаться, что же вам делать. Или так поступить, или что делать, или какую женщину выбрать. Ну, у каждого свои ситуации. Или люблю, или ненавижу. Ну вот что-то из этой серии. Так. Так, есть ситуация болезни. Могут быть проблемы с давлением. Могут быть ситуации неприятностей из-за болезни. Может быть болезнь у женщины, кстати. Вот, так, болезни. Что за болезнь? Из-за ситуации болезни. Раскройте нам эту ситуацию болезни. Что это? Но это временно будет. Ну, знаете, или поднялось атмосферное давление, и, короче, и либо касается что-то мужчины, кстати, либо вы переживаете по поводу мужчины, может быть, у кого-то вот проиграется именно ситуация болезни с мужчиной, у мужчины, вернее, какие-то проблемы у мужчины, либо обратите внимание на головные боли, на ОРЗ, на, ну, на болезни в основном головы, головная боль или давление. Вот.
У кого-то может это проиграться так. Либо, ну, опять-таки, это что-то временное, какое-то явление. Либо ОРЗ, ну, вот что-то температура какая-то. Вот, ну, вот что-то такое может быть. Так, дальше смотрим. Есть у нас любовь-морковь. Это либо влюбленность, либо знакомство с кем-то, либо обновление чувств. Есть ситуация получения какого-то документа, какая-то новость может быть. Это может быть, кстати, посылка, это может быть письмо, это может быть какой-то документ, это получение или перевод денег. Есть такая ситуация. И вам кто-то напишет, позвонит, либо бумагу извещения какой-то получите. Есть положительное. Какие-то хорошие документы, наверное, будут. Вы чему-то будете радоваться. Хорошее будет настроение у вас, чему-то радоваться. Это говорит еще о каком-то положительном исходе какого-то дела или что-то вот пройдет. Вот заболело что-то и тут же прошло, допустим, через пару часов или через пару дней, как каким-то образом вылечили, допустим. Если касаемо документов, вы будете просто радоваться этим документам. Так, а давайте-ка еще посмотрим, что это за радость у нас такая. Радоваться будете, смотрите, может быть вот эта вот неприятность, радоваться будете тем, что эта неприятность разрешилась каким-то положительным образом. Вам вполне возможно поможет какая-то женщина, которая к вам благосклонно относится, женщина, которая может быть ваша мама, бабушка, там родственница какая-то. Это для вас будет как большой подарок какой-то. Кстати, она может и переслать вам какие-то деньги для вас. Это будет как подарок тоже, документы. Вот. Либо она вам позвонит, и вы, в принципе, будете рады проявлению вот со стороны этой женщины какого-то. Будете рады тому, что она, допустим, или позвонила, или отправила вам что-то, или посылку отправила какую-то. Какой-то приятный подарок. Вы получите какой-то приятный подарок, из-за которого очень сильно переживали, и будете этому радоваться. Из-за которого вы вот какие-то были какие-то страхи по поводу того, а дойдет он, не дойдет. Вот. Ну, так. И еще просто получение какого-то подарка у вас. Вот если вы женщина, вы просто получите какую-то посылку, хорошее извещение, может быть деньги, может быть хорошие ну, документы, в которых либо просто подарок, либо документы, в которых находится такая информация, которая вас сильно обрадует. Ну вот. И либо приглашение еще куда-то. Это может еще и приглашение куда-то на какое-то событие, может быть. Приглашение на какое-то радостное событие. Вы будете этому тоже радоваться. Либо приглашение на работу. Потому что у нас здесь выпала еще карта работы. То есть это может говорить еще о том, что то, из-за чего вы сильно переживали, положительным образом может разрешиться. Кстати, это может еще быть работа на дому, либо в казенном доме, но либо работа на дому. Очень перспективная на будущее.
То есть это может быть еще приглашение на работу. Может, вы куда-то отсылали резюме, и вам придет такое вот извещение о том, что приходите на собеседование. То есть такая ситуация тоже возможна. Так, дальше смотрим. Так, есть еще приглашение у нас на какое-то свидание. Вот может быть собеседование, кстати, на какое-то собеседование. И это собеседование, судя по всему, пройдет, ну, достаточно удачно. Также может быть приглашение на какое-то свидание, потому что у нас тут любовь-то тоже выпала, да? На свидание может быть приглашение. Так, вот и встреча у нас тут получилась. Произойдет встреча. Давайте-ка еще смотреть, что у нас тут еще получается. Так, посмотрим еще совпадение здесь. Угу. Так, нету тут. Дальше еще смотрим. Угу. Так, ну смотрите, пока совпадений я больше не вижу. Давайте-ка подытожим. Будет какая-то неприятность, и вы не будете знать, как вам правильно поступить. То есть вы будете колебаться. Или-или. Так, что-то связано, может быть, с амурными делами, потому что я смотрела на картах, у нас там получалось с женщиной что-то может быть связано, да? Так, может болезненно как-то восприниматься эта ситуация, либо может быть на этой неделе какие-то скачки с давлением, болеть голова, может быть температура, повышение температуры, ОРЗ и т.д. и т.п. Так, но у нас все достаточно хорошо разрешается. Все, смотрите, есть благополучное разрешение какого-то дела. Вы получите либо приглашение, либо какой-то документ, что-то, либо приглашение на свидание, может быть встреча, может быть у кого-то проиграется как позитивное приглашение, позитивное получение каких-то документов, денег, посылки, письмо кто-то напишет, вы обрадуетесь. Это может быть для вас какой-то подарок, кстати, связано с подарком. Может, кто-то вам деньги перешлет, может, мама, может, родственница какая-то. Там тоже что-то было связано с женщиной. Также может быть приглашение на работу. Может, вы отсылали куда-то резюме, будет приглашение и будет встреча. То есть у вас может быть собеседование, либо любовная встреча какая-то тоже может быть. То есть вас кто-то приглашает на свидание, вы этому радуетесь. Вот. Но опять-таки здесь говорится еще о том, что, допустим, если собеседование, то это пройдет очень даже позитивно. Это будет желаемый результат. Вас могут взять на работу. Еще, кстати, официальное какое-то может быть оформление. Вот такая ситуация. Либо встреча, вот свидание, встреча, и вы друг друга, там, допустим, нашли общий язык. То есть хорошее проведенное время. Вот так. Вот такая ситуация. Еще посмотрим такую вот подсказку на колоде, метафорическая колода на эту неделю. Карта такая вот неделю будет, пускай. Ух ты, 2. Ладно, пускай 2. Объединение тут тоже получается. Объединение выпало у нас, видите? Поток. Будьте в потоке. Открывайтесь, учитесь давать и принимать больше. Открывайтесь, учитесь давать и принимать больше. Может, для кого-то это будет какое-то обучение, может, для кого-то это кто-то в эзотерическом плане, допустим, откроет себя там, откроет какие-то таланты, откроется вообще этому миру, откроется человеку какому-то. Здесь есть у нас сердце, да, то есть открывайтесь какому-то человеку. Так, он также говорит о знакомстве, любовь, влюбленность.
взаимопонимание, хорошее времяпрепровождение, либо, допустим, говорит о том, что вот в работе или в бизнесе, да, то есть вам нужен какой-то партнер еще, то есть у вас дела намного лучше пойдут, если вы будете в паре с кем-то. Здесь, кстати, тоже есть какие-то получения документов, и есть здесь пара, то есть вам тоже действительно нужно с кем-то встретиться и в паре с кем-то договориться, и в паре с кем-то что-то делать. Вот, допустим, если в бизнес открывать. Так, приносит плоды, когда вы будете вдвоем в паре с кем-то. В плане бизнеса, если вы в паре с кем-то, то это принесет вам свои плоды. Либо здесь говорит о какой-то влюбленности, открывайтесь этому человеку. Открывайтесь этому миру, открывайте свой какой-то бизнес, это тоже можно говорить, у вас он хорошо пойдет. Проявляйте свою любовь к своей второй половинке. Так, к тому человеку, с кем вы встречаетесь. Показывайте свою любовь. Вот такой вот прогноз для вас. Всем спасибо за просмотр, лайки, комментарии. Всем пока-пока, до новых видео.